За руки. Ой! За руки в линию возьмите. А я тебя за косичку возьму, ладно? У меня косичка. В линию за руки возьмитесь. Пошли, Ярик. Да не орляцкий круг, а просто. Это у нас так. Ого, класс. Это орляцкий круг, по-моему. Свет уже! На костре! Да все, хватит, куда мы так? Да куда они? Прыгай через костер! Двигайтесь! Аккуратно бревно. Оля, аккуратно бревно. Аккуратно яма. Аккуратно тут что-то. Класс. Так, нормально? Вот так и солнце. Ага. А он сам сгорит. Или потушит. А как вы его потушите? Вот это у меня вопрос.